Да, кепочку одела, Катя, молодец. Это жарко на улице. Да, пошла сама за кепочкой одела. Ну что, где там наши старшие? Собрались Папа там. костер делать и сосиски жарить. Папа там. Вечно придумают что-нибудь. Тут он. Ну что? Мам, не да, не да, ты. Ну вот. Давай, поджигайся. Что ты не берешь? Что снизу надо поджигать, а не сверху класть. Ну, он что-то там загорелось. Все, не трогай, сейчас пальцы обожжешь. Все? Конечно, что быть надо. Дым есть, значит и огонь есть. Ну все, спичек уже не видно. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Это тоже можно подсунуть. Оп. Так? Что-то мне кажется, что он потух. Нет, Нет, огонь еще есть, горит. огонь есть. Ну да. Вон горит там, сейчас разгорится. Если не разгорится, значит надо будет еще подсунуть. Главное, чтобы сейчас от газеты загорелись дрова. Потому что если дрова не загорятся, газета просто сгорит и все. Нужно, чтобы дрова от нее загорелись. Ты ломать. Все, разгорелось. Больше махать не надо. Ура, сосиски. Да, можно уже жарить сосиски. Пришлось принести сухие вот эти досочки из бани. Дожди шли, блин, все сырое, ничего не хотелось разгораться. А еще. Все, разожглось. Что? Сейчас будем сосиски жарить. Что? Ням-ням? Угу. Мама? Ням-ням. Вон сосиски там на шампуры. Сейчас на это насадят. Ну, какой большой стал. Это что, папа? Ну да, это мальчик, видишь, он распушается. Мальчик? Угу. Папа? Это не мальчик. Это папа. Это большой, да, он уже папа. Да, это папа. М. А там мальчик, это мальчик. А М. там мальчик, это мальчик. Маленький. Они вообще все одного возраста. А там папин, а мальчик. А там еще папа. Да, еще, видишь, тоже мальчик. Ой. Это папа, это еще папа, еще папа, еще папа, еще папа. Вон там маленькие петушки. Еще папа, еще. Ой, напугали. Это папа. Это папа. Это девочка, видишь, она не распушается. Вот это папа. Думаешь, это мальчик? Мальчик. А это мальчик. Там папа. А там мальчик. А это папа там. Нет. Ну, куда пойдем? Кругом там. Туда, к курочкам? Да? Ну, пойдем, курочка. Да, вот мне вот этот петушок серенький больше всего нравится. Красивый такой. Нет, это куку. Ку-ку, да. Где? Ну, спрятались, не знаю. Дама. Вон опять стайка воробушков прилетела. Кормятся тут вместе с Куко. Да, индюшки за нами пришли. Компанейские ребята. Мама. Это он так откачивает? Виталик? Да, он грязная вода такая, да. Ой, Ничего себе такая струя. Коси, пудру. Коси, Маша. Ой, и сюда налилась. Да, я так ради интереса. Думал, чтобы не пылило. Давай, поднимай вас.
Не сильно быстро, подожди. А это ты новый, что ли, купил? Кого? Погружной. У нас же был старый. Да. Старым? Мы тут неделю откачивали. Катя, близко не подходи, упадешь. Кота. Да, это вот синее, это новое, а там внизу это старое, которое сейчас идет в наш дом, и она, блин, придавлена этим колодцем, Короче, Никита, и вода ни хрена не если течет. Ладно? То есть у нас сейчас в доме из-за этого очень слабый напор. Откачиваем кого? И чтобы это переделать, это, короче, блин, трэш. Что там? В итоге живем уже который год с слабым напором воды. Ну и там получается вместо уголка воткнешь тройник, да? И у вас будет и на дом, ну, на оба дома. Ну да, Да. нужно там втыкать, получается. Ну, по-хорошему, там нужны 2 крана. На новый дом и на старый дом. Ну, Чтобы по-хорошему. как бы можно было отключить и ту ветку, и эту ветку. Ну, как Виталик будет делать, я не знаю. Не, Да. ну 2 крана не врежет туда. Почему не вредно? А как? Под напором, если только. Ну, или то, Почему? что у Там вас же один кран. отсечной, там же отсечной, вот там идет основная ветка, там отсечной кран, и потом идет в наш дом. То есть этот отсечной кран перекрывается, А, и типа делается 3 крана. делается еще, да, Ну да, да. делается как бы тройник, Да, и на тогда каждом можно, по если крану три ставится. Сама залезла, да, сама. Ишь ты какая. Не хочет на маму ждать, пока мама ягодки собирает. Бибика. Бибика. Ну, какие крупные вкусные ягодки, да? Ням-ням. А лучше, наверное, электропилу. Я говорю, лучше, наверное, электропилу. У тебя, наверное, руки грязные. Катя, а ты еще их обсасываешь. Фу, руки-то грязные у тебя. Эх, опять будет живот у нас болеть. Ты что ты их сосешь-то, Катя? Ай-яй-яй. Ха-ха-ха. Не ха-ха. Вот у тебя руки-то грязные, Катя. Руки-то у тебя грязные, а ты их сосешь. Ты же в песочек играла. А мама забыла, что ты в песочек играла. Ой. Нет, я окунет. Мам, где там? Да, Бай, твоя кроватка здесь, да? Да, будет здесь твоя спальня. Будешь тут так спать. Что? Не надо наступать на это, я тебе говорила. Ну, я подвину, чтобы ты не наступал. Вот так. Вот. Вот, да, теперь можно ножки ставить. Ой, как хорошо. Еще звездочки сюда на потолок. М. Кто там? Кто там? Папа работает. Папа там? На крыше папа, на чердаке. Да? Угу. Это? Что? Ну, сюда-то можно наступать. Улыбашка. Плюх! Мам. Бум-бум-бум. Бум-бум, будем в мячики играть. Да, год. М, А тут мамин. Хорошо, одевай ботиночки. Тут мой. Угу. Мой. Хорошо, ботиночки одевай. Так, ну что, я опять побежала с Блэком. Вечером как раз прохладно, то днем была такая жара. Вот я не знаю, я вот с утра не могу бегать. Я вообще сова и шута. И вот мне по вечерам и бегать хорошо, и всякие умные мысли мне тоже приходят по вечерам, а то и ночью. И я вот, блин, не понимаю людей, которые вот с утра встали, такие побежали. Не знаю, если, конечно, у меня бы не было детей, которые меня будят по утрам, а я не сама встаю. У меня дети будут по утрам и кричат: мама, мама, давай кушать, то все.
И если я потом вставала пораньше детей, такая пробежалась, потом пришла домой, приняла душ, там сделала всем завтрак, я не знаю, это в 6 утра, наверное, надо вставать, и хрен знает, когда ложиться, чтобы успеть выспаться. Короче, это график явно не для меня, поэтому я бегаю по вечерам. Напишите, вот вы как бегаете, по вечерам или по утрам?